Я благодарна Господу за то, что Он в ваши сердца положил и расположил устроить вот этот вечер памяти о жизни и служении Папы нашего. По наследству от моих родителей мне досталась хорошая память. И, может, поэтому и мама, и папа много рассказывали мне о жизни их личной, о жизни церкви. Порой это бывало что-то негативное, но это говорилось с такой болью и не с целью осудить. Обычно эти беседы всегда сопровождались горячими молитвами к Небесному Отцу о тех, о ком шла речь. Последнее папино заключение нашей мамы уже не было в живых. А так как на свидание разрешалось ездить только самым близким, ездили мы, дети. Его мама, наша бабушка, к тому времени была очень старая и больна. Когда я ехала на свидание, то обычно перед этим встречалась со служителями. Пастор нашей церкви уже был в это время тоже в заключении. В церкви было поэтому не все в порядке, и в братстве там были уже проблемы. И поэтому со служителями, когда я встречалась, то служителя и с одной стороны, и с другой приходили, и просили передать папе там о чем-то или какие-то вопросы ему задать. Но говорит, это не для тебя, ты это вот скажешь ему, и ты должна об этом забыть. Ну, а мне-то было любопытно, я ж молодая была, думаю, интересно, что же он ответит и тем, и другим, потому что я должна передать. Меня удивляло, что в папиных ответах не было ничего, никаких слов осуждения, ничего не было, никаких ответов не было. Зато потом ночью я просыпалась от папиной молитвы, там же на свидании, и он молился, и я в этих молитвах слышала имена тех, и кто передавал, и кому нужно было передать, он молился о них всех. Во время последнего нашего свидания в Шевченко я с папой имела много бесед. Он рассказывал о церкви, братстве, о том, как произошло разделение у нас в Ташкенте в начале 60-х годов. И было видно, как эти события 20-летней давности до сих пор сильно волнуют его. Ведь в церквях на застройке, Карасу, это церкви были еще в Ташкенте, оставалось много богобоязненных, искренних, дорогих его сердцу друзей. Со многими он постоянно общался, бывал в их домах и приглашал их к нам домой. Папа постоянно говорил, что очень важно в жизни уделять внимание личному хождению пред Господом, молитве, изучению Библии и ни при каких обстоятельствах не пропускать общение с народом Божиим, потому что в этом мы укрепляемся, в этом укрепляются наши духовные силы. Он сам являл образец того, о чем говорил и чему нас учил. Он был очень аккуратен во всем, строг к себе. Его время было четко распределено. О его молитвенной жизни можно многое говорить. Он молился во всякое время, особенно ночами. Часами он говорил со своим Отцом Небесным. И я слышала в его молитвах имена всех тружеников, его соработников на ниве Божьей, родных. И, конечно, особенная молитва была о нас, детях. Поименно, с горячими слезами и сильным воплем он молил о нас Господу. Я благодарна Господу за моих родителей. Они всегда были для меня примером. Молю Отца Небесного, чтобы помог мне быть похожей на них и в вечности встретиться с ними. Этот стих посвящен родителям моим. Это о последних их днях. С волнением пишу я эти строки, поэму о последних днях земных и об уходе в вечный край далекий родителей, безмерно дорогих. Любимым всем моим, родным и близким от сердца посвящаю этот стих, чтобы, взирая на кончину жизни, старались подражать мы вере их. Казалось, ничего не предвещало беды в тот мартовский чудесный день. Мы Пасху с нетерпением ожидали, с усердием готовились все к ней. Я сразу же с работы, как обычно, спешила в церковь с Божьими детьми. А в этот раз, как и всегда, привычно, едва присела в уголок скамьи,
мне быстренько записку передали. Я, развернув ее, читаю там. В Караганде наш арестован папа. Пришла сегодня телеграмма нам. Весть эта, словно ураган могучий, глубоко в душу ворвалась тот час, и сердце сжалось миг от боли жгучей. Потоком слезы хлынули из глаз, и сразу разных множество вопросов тревожно зазвучало в голове. Возможно, то ошибка быть не может. Ему уже ведь 66 лет, он сильно стар, к тому же еще болен. О, как же так, Господь мой дорогой, не сможет эту вынести неволю. Навряд ли возвратится он живой. К концу как раз собрание подходило, когда подъехал брат с Караганды. Об аресте известие подтвердил он. Сомнения все рассеяв и мечты. Домой вернувшись, грустную картину застали мы. Малышка, 9 лет, единственная внучечка Иринка, рыдая, носит дедушкин портрет. Никто ее не может успокоить. Ведь только пару месяцев прошло, когда она лежала с сильной болью, а дедушка спасать ее пришел. Зашел в больничную палату прямо, на голову ей руки возложил, ни на кого не обращал внимания, над ней молитву громко совершил. Теперь она в тоске по дому ходит, целует, обнимает лишь портрет и слезки льет. Утешиться не хочет, ведь с нами уж дедули больше нет. А мама наша, хоть была печальна, но мужественна, стойка и тверда. И как никто она, конечно, знала, что следует за арестом всегда. Поэтому-то торопилась очень. Литературу, рукописи, все убрать скорее из дома этой ночью, успеть, чтобы не пропало ничего. Потом, предав все Божьей благодати, мы стали терпеливо с верой ждать, когда придет известие от папы или разрешат его нам повидать. Крепилась мама, вид не подавала, не проронила ни одной слезы, лишь только часто глубоко вздыхала. Молилась Богу, дверь свою закрыв. Промчался март, и вот апрель уж снова. Прелестный первый день его настал, и мы никак не думали, что дома нас ожидает новая беда. Втроем мы после спевки возвращались глубокой ночью. Люба, Петя, я. Никто из нас вопросом не задался, а почему же мама не была? За поворотом дом, свет не погашен. Конечно, мама там еще не спит. Вдруг видим, прямо у калитки нашей машина скорой помощи стоит. Скорее туда все вместе устремились, друг друга обгоняя на бегу, с единственным вопросом: что случилось? И встретили там новую беду. Лежала в спальне мама на кровати, недвижный в потолок направлен взгляд. Вокруг, одетые в белые халаты, медсестры, доктора гурьбой стоят. Нельзя совсем теперь ей шевелиться, она с кровати падала не раз. Не можем мы забрать ее в больницу, поэтому оставим здесь сейчас. Тяжелая болезнь у вашей мамы, инсульт, паралич левой стороны. Рецепты дали нам и предписания, сердечно распрощались и ушли. Всю эту ночь, конечно, мы не спали. Взывали к Божьей милости опять. Сидели тихо в спальне все у мамы. Решали, как теперь жизнь продолжать. К утру заметно лучше стало маме. Вернулся взгляд, яснее стала речь. И первое тогда мы услыхали: когда теперь смогу я полететь? И все, кто приходил, врачи, медсестры, один и тот же слышали вопрос: когда теперь лететь мне будет можно? А нас он трогал глубоко, до слез. Лететь, конечно, к папе собиралась, ждала, что разрешение придет. Теперь же очень сильно волновалась, что невозможен этот перелет. Хоть и не все так ясно понимала, но папу все же каждый день ждала. Из комнаты меня не отпускала. Хотела, чтобы я ей помогла. Твердила все: он скоро возвратится, а я никак подняться не могу. Как только он в окошко постучится, ты побежишь, откроешь дверь ему. Теперь, когда опять я вспоминаю те давние тревожные года, в душе особенно я отмечаю святую верность и любовь всегда, которую имела мама наша,
их сохранить сумела до конца. Что может быть на этом свете краше, а в вечности достойного венца? Совсем недолго мама проболела, недели 3. И поняли тогда, недалеко осталось ей до цели, уйдет к Иисусу скоро, навсегда. Хотя своим умом мы не понимали, что день разлуки нашей недалек, но сердце соглашаться не желало, в нем теплился надежды огонек. Но он настал, последний день печальный. Собралось много близких и родных. Все были рядом в этот миг прощания, и столько слов сказали дорогих. Казалось, что родными стали все нам. Делился щедро каждый, как умел, участием сердечным, утешением, хоть чем-то сирот ободрить хотел. Вокруг у гроба в горести сидели все 6 нас маминых детей. С тоской великой на нее смотрели 3 дочери и 3 сыновей. Тут были 2 сестры ее родные, а наша семье из них моложе всех. Кузины, тети очень пожилые и дедушка, ему почти 100 лет. Лишь папы одного не видно было. А быть он должен был тут прежде всех. Его не отпустили, хоть ходили, просили братья там в Караганде. Среди цветов нарядная лежала, среди венков красивых, дорогих. Она при жизни их не получала, зато теперь вся утопала в них. Была всегда прилежную хористкой. И вот теперь из братьев и сестер, собравшихся издалека и близко, звучал так задушевно сводный хор. Соседи были наши, сослуживцы, неверующих множество пришло. Дивились все, как удалось баптистам из похорон устроить торжество. Мы утешались вечной надеждой, хоть и была утрата велика, но верили в себя любви небесной, и Бог свой мир святой в сердца послал. День кончился, земле предали тело, все перестали плакать и рыдать. Понятно стало, мы осиротели, придется жизнь самим нам начинать. И полетели быстро дни за днями, нам было некогда назад смотреть. Когда бы не любящий Господь был с нами, не знаю, как смогли бы все стерпеть. Но Он своей пронзенную рукою на жизненных дорогах охранял, в труде, заботах, трудностях порою свою поддержку, помощь посылал. Теперь, когда родителей не стало, пришлось решать нам множество проблем. К тому же Петю в армию забрали, наш дом заметно сразу опустел. Уж много времени прошло, как папа был арестован. И вот, наконец, весть долгожданная в письме пришла нам. В ней было утешение для сердец. Никто не рассказал, как оказалось, ему о смерти дорогой жены. И только лишь спустя 2 месяца узнал он о том, что схоронили маму мы. Большой, невосполнимой утратой была для сердца папы эта весть. Настолько, что он слег с инфарктом и сам уже готов был умереть. Но все-таки угодно было Богу его дни жизни здесь еще продлить. Здоровье возвращалось понемногу, и постепенно начал он ходить. Попробовал просить о встрече с нами, но так как не было еще суда, под следствием ведь был, и знал он, что свидание не положено пока. Все ждали нам короткое свидание, наверное, чуть больше полчаса. Друг друга ободряли в уповании, нас укреплял Господь, Спаситель сам. О всем хотел узнать подробно папа, вопросов много было у него. Мы тоже вспомнить главное старались. Не упустить бы только ничего. А маме нас утешил он сердечно. И так при расставании сказал: она всем дорога нам бесконечно. Из нас бы каждый для нее желал лишь лучшего, о чем подумать можно. Господь-то о желаниях наших знал, поэтому в свой край от зла земного ее он любящей рукой забрал. Теперь она в любви Христа великой, все слезы он своей рукой оттер. Ведь столько горя ею пережито, а там зато настал навек покой. 2 года пролетели незаметно, хоть многое пришлось нам испытать. Из армии домой вернулся Петя, о встрече папиной мы начали мечтать.
Запомнилось последнее свидание. Мы были вместе 3 прекрасных дня. О чуде этом только лишь мечтали Павлушка, Петя, Ирочка и я. Мы наслаждались дорогим общением, друг с другом говорили без конца, и даже гимны потихоньку пели. Отраду дивную Бог дал сердцам. Мы вспоминали милости Господни, какими щедро нас Он наделил. За то, что живо ими и сегодня хваление Богу каждый возносил. Припомнил папа много интересных из жизни церкви и своей семьи, примеров славных и историй разных, и слушали его с вниманием мы. Всем по порядку сделал наставление, как будто чувствовал, что никогда нас не увидит больше на земле он. Уйдет к Иисусу в небо навсегда. При расставании и словах последних он пожелание сказал тогда: «Держите крепко каждый, что имеет, чтоб кто-нибудь не восхитил венца. Всегда взирайте только на Иисуса, пример достойный Он для нас один. Пресвитера, служители лишь люди. И если подражать мы будем им, то можем сильно разочароваться, когда наш образец вдруг упадет, в пути ослабнет, станет спотыкаться, и веру вашу это потрясет. Господь Спаситель, образ совершенный, с Него на миг вы не сводите взгляд, тогда всей жизни будете блаженны и сможете достигнуть вечных врат». Счастливые домой мы возвращались, напоенные миром дорогим, сердца через края переполнялись, хотелось с каждым поделиться им. Но вскоре новые переживания постигли церковь в городе родном. Пресвитера у нас арестовали, пришли, разрушили молитвы дом. Церковный наш орган конфисковали, из инструментов кое-что еще. И вновь мы к Божьей милости взывали, чтоб заступиться Он за нас пришел. Дни пролетали быстро, как мгновенье. Среди труда, заботы и тревог, полны надежды, трепетных волнений, но вел своей рукою добрый Бог. Почти к концу срок папин приближался. Осталось месяцев 4-5, когда пришло письмо. Нам обещают свидание внеочередное дать. На этот раз он попросил особо: «Вы постарайтесь привезти с собой, мне больно хочется покушать что-то, капустки кислой, хлебушек ржаной». Быть может, знал, что жить ему осталось совсем недолго здесь, в краю чужом, и потому последнее желание он выразил в письме своем. Сейчас, когда пишу я строки эти, пришло на память, ведь его отец просил грибков принести, чтобы отведать, предвидя очень близкий свой конец. Как папе не пришлось поесть капустки, так дедушке отведать тех грибков. Как это удивительно и грустно, такое совпадение у отцов. Конечно, все, о чем у нас просил он, мы привезли. И много сверх того, по разным там инстанциям ходили, да нам не дали увидать его. Поехали в тот раз вдвоем с Любаней. Чуть свет достигли лагерных ворот. Подали заявление о свидании, не думали, что здесь отказ нас ждет. Сказали только нам, что занемог он, и что его перевели в санчасть. «Ну, можете поехать вы в сангород, и папу разрешат вам повидать». Поехали туда, полны надежды, и вновь писали заявление там, но не подозревали, как и прежде, о том, что здесь опять откажут нам. Сначала нам сказали, что, конечно, его сегодня сможем увидать, лишь только вот подпишут разрешение, но нужно вам немного подождать. Вот-вот подъехать тот начальник должен, который это сможет подписать, а без него-то мы никак не можем с отцом вам этого свидания дать. С терпением ждали, верили им как-то. Когда ж к закату солнышко ушло, мы поняли тогда, что не удастся нам получить сегодня ничего. Теперь никто, конечно, не узнает, что было за тюремной стеной. И только в вечности сам папа скажет, как был окончен путь его земной. В тоске большой, с тяжелыми сердцами, домой мы возвращались в эти дни, измучены бессонными ночами и трудностями дальнего пути. Нам Бог помог, хотя с трудом великим мы все же таки до дома добрались. Там вместе Господа благодарили, что нашу сохранил в дороге жизнь. На завтра утром было еще рано, когда нас громкий разбудил звонок.
то срочно пришла нам телеграмма. Наш папа умер, не окончив срок. Закончен путь земной его суровый. Невзгодам и скорбям пришел конец. Там в стенах лучезарного чертога его уж встретил любящий отец. Он умер в тот же день, как оказалось, когда мы с Любой были у ворот Сангорода, о встрече с ним мечтали. А встреча нас теперь лишь в небе ждет. Как только телеграмму получили, все закружилось словно в колесе. Но дружно все на помощь поспешили, нас не оставили одних в беде. Скорее в Шевченко в зону полетели наш Петя и 3 брата с ним. Забрать там папина спешили тело, чтоб дома схоронить его самим. Тревог немало и препятствий трудных пришлось поездке этой испытать, но сам Господь своей рукою чудной поддержку не замедлил им послать. Мы дома волновались, ожидая. Все знали, будет трудным перелет. Не только очень маленький летает с Ташкента до Шевченко самолет. Багаж большой, потребует он места. Придется делать им в пути петлю. Поэтому летели с гробом вместе, а не в Ташкент через Алма-Ату. Нелегкая миссия досталась. Страдальца из тюрьмы сопровождать. Но в их сердцах она навек осталась. Об этом будут долго вспоминать. Настала ночь, когда они добрались до дома с этим грузом дорогим. Конечно, спать все не ложились, ждали. И сразу занялись мужчины им. Они сначала ящик разобрали, потом гроб цинковый с большим трудом. И лишь тогда мы папу увидали в обычном гробе, маленьком, простом. Лежал он, безмятежно улыбаясь, как будто был чему-то очень рад. Возможно, эту землю покидая, Спасителя заметил его взгляд. Без слез смотреть такое невозможно, ведь он раздетым был почти совсем. Но сам Господь в одежде из вессона его там в светлых небесах одел. Тут братья сразу принялись за дело, тихонечко, не поднимая шум, побрили папу и обмыли тело, одели в чистый праздничный костюм. Не только мы одни ту встречу ждали, и власти караулили кругом. На завтра утром, как мы только встали, они визитом наш почтили дом. Корректны были, вежливо предельно. Я говорила с ними у ворот. Сказали мне, что очень сожалеют о той утрате, что семья несет, и то, что наше горе, между прочим, совпало с государственной бедой. А потому они нас очень просят не нарушать общественный покой. На ту беду как раз там Брежнев умер, и траур был тогда по всей стране. Велели делать нам поменьше шума и лишних тут не собирать людей. А люди постоянно прибывали, не успевали даже мы встречать. Со всех сторон тогда в наш дом стекались, желали все последний долг отдать. Вот, наконец-то, всех гостей дождались, и похорон последний день настал. Конечно, очень сильно волновались, но Бог свою защиту нам послал. Людей собралось много на общение, наш двор и дом не сможет всех вместить, и траурное мы богослужение решили лучше в церкви проводить. Уехали из дома утром ранним, когда еще не начало светать, боялись, как бы нам не помешали из дома тело папина забрать. Добрались с Божьей помощью до цели, сидели долго, не включая свет. И лишь тогда мы принялись за дело, когда желанный наступил рассвет. Гроб обшивать вначале кружевами, плакаты, тексты к стенам прикреплять, живыми все украсили цветами и стали в тишине собрания ждать. Час наступил прощального служения. Был переполнен наш молитвы дом. Тогда из зала вынесли сиденье, теснились даже вместе хоровом. Большой там выстроился хор чудесный, хористы съехались из многих мест. С волнением в сердцах они совместно одной семьей стали гимны петь. В том хоре многочисленном звучали торжественно печально голоса. О вечности и небе воспевали, им вторили святые небеса. Немного нас все раз вокруг сидело, не так велико папино родство. Сестра его с Коломны прилетела с Наташей, дочерью своей, и все.
Там из родных в Коломне оставалась бабуля старая и меньшая сестра. Конечно, здесь Тамара быть желала, да бабушку оставить не могла. И с папой тоже мы своим простились. Еще светильник на земле угас. Его родного сердца мы лишились. Кто будет Господу взывать о нас? Я помню в те короткие мгновения, которые домой он приезжал, то часто ночью с Богом на коленях в молитвенном общении пребывал. И слышала я в тех ночных молитвах среди имен любимых и родных мое ни разу не было забыто. Теперь не станет тех молитв святых. Он был всегда нам дорогим примером, хотел во всем Иисусу подражать и драгоценную старался веру своею жизнью, делом передать. О, дай, Господь, чтоб по пути к отчизне святую веру ту не потерять, чтобы у Тебя на небе в книге жизни и наши имена могли сиять. Наш путь не кончен, но совсем немного еще осталось верить и любить. Там в стенах светлых дивного чертога нас честью удостой навеки быть. Аминь.